Аллилуйя. Мы сегодня проповедуем на теме, продолжаем. Тему помазания Святого Духа и руководителя. Мы говорили в прошлый раз, что помазание Духа Святого — это то, что производит отличие. Если у вас нет помазания Духа Святого, не стоит даже быть лидером или вести что-то, или стать на служение. Не стоит служить Богу без Божьей силы. Не стоит служить Богу своей собственной способности. Если ты хочешь служить Богу, тебе необходимо знать и быть уверенным, что рука Господня на тебе. Мы рассмотрели уже, что такое помазание. Мы уже также рассмотрели, откуда приходит помазание, что для чтобы сохранять и возбуждать, возгореть, возгревать это помазание у вас. Сегодня я бы хотел начать с другой отрасли этой темы, потому что я хочу, чтобы мы закончили сегодня. Условия помазания. Сегодня мы рассматриваем условия помазания. Откройте, пожалуйста, Исход, 29 глава. Вы знаете, что бывает иногда, когда люди приходят, и они говорят: о, здесь хорошая аура, или как они говорят. Вы знаете, что они называют аура? Это помазание Духа Святого. Но они так называют, но это, они говорят, даже когда я сначала начал проповедовать, начали приходить экстрасенсы и биоэнергетики и так далее. Они говорят: что вы хотите? Они говорят, что о, нам здесь приятно, у вас такая аура положительная, сильная такая аура. И когда я молюсь за людей, они говорят: мы тоже лечим людей, мы тоже хотим получать, а потом видим. Это не аура, покайся, или помазание Божье просто вас разобьет на счастье. Да, когда человек не кается, это происходит. Короче, 1-2 стихи, 29 глава, а также 23 стих. Вот что должны, потому что помазание это не только то, что нужно людям в Новом Завете. Это все началось с Ветхого Завета. И когда Бог выбирает священника, Бог обращал очень много внимания в том, чтобы он одевал им в его божественной одежде. Бог особенно дал, он занимался своими служителями. Вы помните, когда Бог выбрал Аарона как служителя, Бог специально разработал его в форме одежды. Бог разработал, как он должен выглядеть. Бог выписал этого всего. Потому что Бог занимался им. Это Божье дело сооружать его служителя. Это Божье дело, это его забота одевать их в одежде славы. Слава Божья есть его помазание, есть его присутствие. И Бог специально занимался его служителями и священниками. И когда ты приходишь к Богу, Бог не хочет, чтобы ты его работу делала, если ты не будешь проводить время с ним. Ты должен проводить время с ним, чтобы он мог тебя очистить, чтобы он мог тебя одеть в его новую, не человеческую, божественную одежду. Если ты очень двигаешься с Богом, тебе не надо двигаться в лице, или в качестве Николая, или в качестве Наташи, или в качестве Сандея. Тебе надо быть в облике Божьей. Тебе надо говорить как сосуд Божий. Тебе надо говорить, чтобы люди видели. Что этот человек говорит не только его человеческие мудрости и слова, что с уст этого человека идет что-то, которое возбуждает сердце. Идет что-то, которое усовершенствует человека. Идет что-то, которое притягивает человека к нему. Что этот человек воистине есть муж Божий. Этот человек воистине послан и помазан Богом. И в Ветхом Завете Исход 29 глава, давайте будем смотреть на 1-2 стихи и 23 стих. Вот что должен ты совершить над ними. Бог дает инструкцию, чтобы посвятить их во священники мне. И кто из вас знает, что мы все священники Господу? Библия говорит, что Бог поставил нас священниками и царями. Так что, даже если ты не лидер церкви, если ты только член церкви, Бог ожидает, чтобы ты нес его одежды священника, чтобы ты был ему священником. Вот что они должны делать, вот что должен ты совершить над ними, чтобы посвятить их во священники мне. Возьми одного тельца из волов и 2 овнов без порока, и хлебов пресных, и опресноков,
смешанных елеем и лепешек пресных, помазанных елеем, из муки пшеничной сделай их. Что за инструкции? Интересно, да? И 23 стих. И один круглый хлеб, одну лепешку на елей, и один опреснок из корзины, которая перед Господом. Right? Вот с первого стиха еще раз. Вот. Что должен ты совершить над ними? Вы можете сейчас всю главу это говорить много вещей. И чтобы посвятить их во священники мне, возьми одного тельца из волов и 2 овнов без порока. Первое условие для помазания Божия — это представить себе Богу святым, непорочным. Все то, если вы считаете, прочтете эту главу, да, вы увидите, что все то, что Бог очень использовал, это, тут идет обряды, то, что должно произойти при освящении священника. И они все должны быть без порока. Они все должны быть чистенькие. Даже хлеб делали опресный хлеб, без смешения что-то. Это они делали специальный хлеб. И даже животные, которые они использовали, да, чтобы делать жертвы, чтобы посвятить их, они были даже чистенькие все. Потому что Бог, Библия говорит, что Бог святой Бог, правда? И Библия говорит, что будьте святы, как я, Господь ваш, свят. Теперь вы видите, что в 23 стихе он говорит о престниках, которые были перед Господом. Так? Это было перед Господом. Очень важно, чтобы все то, что я говорил в четверг, то был здесь в четверг, то был на служение в четверг. Очень важное служение. Очень важное служение в четверг было. И в четверг я говорил о том, что служители Божьи, мы подобны на кого? Сосуды Божьи. И служение Богу — это как стол. И служители — это те сосуды, которые обслуживают Богу. Аминь. И очень часто в местописании, когда Бог говорит, обращается к его помазаннику, он называет их сосуды. Вот если, допустим, это есть сосуда, правда? Если это есть стакан, это есть служитель Господа в его присутствии. Сосуды, которые служат Господу, сосуды, они всегда на столе у Бога. Это значит, они всегда в его присутствии. И он берет их, использует их. Если он святой Бог, тем более эта сосуда должна быть какая? Чистая, святая сосуда. Бог на это обращает очень большое внимание. Отметьте себе. Можно открыть также числа 6 главу, 15 стих. И корзину опресноков из пшеничной муки хлебов, испеченных елеем, и пресных лепешек, помазанных елеем, и при них хлебное приношение и возлияние. Это тоже говорило о том пище, о том хлебе, который должны есть священники во время их посвящения. Это должно идти вместе с елеем. А елей в Библии — это прообраз помазания тоже. Аминь? Мазать елей. Вот. Елей. То есть это должно все быть чисто и Божьим помазанием. Поэтому обращайте внимание на свое сердце. Прежде всего. И приводите постоянно в ваше сердце порядок, чистоту. Что значит чистота? Бог, чистота и святость. Очень многие люди стараются это делать что-то внешнее. Но святость, она не начинается извне. Святость — это то, что Бог, Божья святость, это то, что начинается с сердца. Бог очень видит изнутри наружу. Да, оно потом влияет на наружу, то, что у нас наружу. Но святость, на которую Бог смотрит, это состояние твоего сердца. Поэтому постарайся постоянно представить свою совесть
перед Богом. Видите, очень часто, когда Павел пишет его послание, он всегда говорит, моя совесть чиста перед Богом и перед людьми. Потому что он знает, откуда начинает святость в глазах Божьих. Очень важно, чтобы мы всегда держали себе положение чистоты, внутренней чистоты, все время. Аминь. Знаешь, что корысти никакой нет у тебя. Просто знаешь, что, допустим, я часто говорил, что у меня нету секретов. Нету, что чего-то, которое я делаю, которое я бы не хотел, чтобы кто-то слышал или видел. Я стараюсь, по крайней мере, держать меня таким образом. Потому что это для меня контроль, это для меня важно. Потому что Библия говорит, что люди, которые делают беззаконие, любят делать тьмы. И ты скрываешь что-то. Значит, что-то, наверное, нечисто. Но люди, которые праведные, они любят свет. И они не боятся свет. Второе условие. Судьи сами 29 глава. Исход. Я хочу, чтобы мы посмотрели 39 и 40 стих. 39 и 40 стих. 3 стих. И положи их в одну корзину, и принеси их в корзины, и вместе тельца и 2 овнов. 9 стих. И опояшь их поясом Аарона и сынов его, и возложи на них повязки, и будет им принадлежать священство по уставу навеки. И наполни руки Аарона и сынов его. 40 стих. И 10 часть ефи пшеничной муки, смешанной с четвертью гина битого елея, а для возлияния четверть гина вина для одного агнца. Короче, это все описывает одно и то же самое. Это все описывает разные жертвы. Видите, речь идет о какой семье? О семье Аарона, так? Об Аароне и о его семье. И Библия говорит, что возложи на них повязки, и будет им принадлежать священство. О чем это говорит? Если повязки на них все время, это как закон, как завет. Они должны быть повязанными постоянно и ходить в этой одежде священника. Это говорит о той цене, которые они должны платить, о жертве. Как священники, они не могли работать. Как священники, они не могли иметь свои собственные удели в Израиле. Им давали просто десятины. У них не было свои удели. Они не могли зарабатывать и иметь свою собственную, это самое. То есть это было жертва. Это было, те, которые служат Господу, должны быть готовы нести жертвы. Пишите себе жертвы и цены за помазание, которое вы несете. Всякий человек, который хочет быть помазанным, должен готов что делать? Жертвовать. Помазание, конечно, идет бесплатно. Но ты все равно что-то платишь за это. Вот не закрывайте это место, может быть, мы еще вернемся туда. Но давайте откроем Исаия сначала. Вы поймете, о чем Исаия, о чем я. Потому что я не считаю полностью историю, потому что это займет нас вечно. Это займет нас месяц, если мы будем рассмотреть эту тему помазания Аарона и его семьи. Но давайте посмотрим 55 главу Исаия. Это дает нам свет, о чем мы говорим. Исаия 55. 1-2 стихи особенно. И я думал, что тут речь идет уже о помазании. Идите все к водам. Жаждущие, идите все к водам. Даже и вы, у которых нет серебра. Идите, покупайте и ешьте. Идите, покупайте без серебра и без платы вино и молоко. Идите покупать без платы вино и молоко. Первый стих, так? Тут мы видим что-то интересное в Франции. Когда я только что покаялся, да, и я считал это место Писания, я не понимал, что за использованное слово здесь непонятное. Жаждущие, идите все к водам. Даже и вы, у которых нет серебра, идите покупайте.
Если у меня нет зачем тогда я буду покупать? Ну, он говорит, идите бесплатно, а потом он говорит, покупайте. Как это? Парадокс какой-то. Я вам объясню с самого начала. Жаждущие. Если мы применяем это помазание, так? Прежде всего, чтобы помазание Божье могло быть на вашей жизни, у вас должна быть жажда. Вы должны жаждать, ревновать о помазании Божьем. Жаждать служить Господу. Жаждать, и именно эта жажда вас будет толкать к Его присутствию. Эта жажда будет на вас как бремя. Что вы не можете себе позволить играть слишком много. Вы не можете себе позволить, быть как другие, дорогой мой. Вы не довольны маленькими вещами. Вы даже не довольны средними вещами. Эта жажда на вас просто толкает вас достичь больше для Бога. Совершить больше для Бога. Вы здесь? Эта жажда, вы даже не осознаете, люди вас не понимают, но вы хотите больше быть в присутствии Божьем. Если вы видите кого, любого человека, кого Бог использует, вы увидите, что это есть люди большой ревности. Любого человека, любой страны, кого Бог использует, имеют ревность огромную за Бога. Жажда. И эта жажда позволяет им платить любую цену ради помазания. Теперь, даже жаждущие, идите все в Адам. Вы не увидите человека, кому все равно, который ходит в большом помазании. Я знаю, что в мире, допустим, в Киеве, давайте возьмем Киев, у нас служители, больше, может быть, 1000 служителей в Киеве, и все разные деноминации. Короче, у нас больше 100 церквей, такой, как наши, в Киеве. Но вы не все имеют огромные жажды к успеху и помазанию. И те из них, которые успевают, подойдите к ним. Выясните, что, посмотрите на их жизнь. Вы увидите, что у них, они люди огромные жажды. Аминь. Так дальше. Идите все к водам. Даже и вы, у которых нет серебра. А почему он говорит, у которых нет серебра? Это говорит нам о том, что каждый человек в этом мире, каждый человек в этом земном шаре имеет доступ к помазанию Божьему. Каждый человек, какой бы он ни был, женщина или мужчина, каждый человек маленький или большой, черный или белый, желтый или красный, каждый человек имеет доступ к помазанию Божьему. Может быть, ты не призван быть пастором, но ты имеешь доступ к помазанию. Может быть, ты не призван быть евангелистом, но ты имеешь доступ к помазанию. Может быть, ты просто призван быть членом церкви, но ты имеешь доступ к помазанию Божьему. Поэтому написано, что идите, что даже те, у кого нет серебра, идите и покупайте. Значит, если у вас нету вещей, которые этот мир считает за серебро. Видите, есть серебро, это желаемая вещь. Так? Блестящая вещь. Серебро — это блестящая вещь. То есть, в миру люди обычно приближаются, привлекает блеск какая-то, привлекает людей. Блеск. И некоторые говорят, люди ходят в эту церковь, потому что он американец. Люди считают, что это какой-то блеск. Я тебе говорю, если даже он американец, и у него есть все доллары на свете, он не придет, люди не потекут туда, если у него нет помазания Духа Святого. Вы слушаете меня? Люди говорят, что люди туда ходят, потому что он дает им доллары. Он дает им доллары, без помазания, люди могут прийти за доллары. Но они не останутся долго без долларов, за доллары. Люди говорят, что то есть, действительно, люди пошли бы за блеск, но это только на какое-то время. Видите? Это только на какое-то время. Потом они не выдержат. Но Бог говорит, у кого даже нету этого серебра, этого блеска, даже если у вас нету ничего блестящего у вас нету способности грамотно говорить даже по-русски, у вас нету даже грамотно выстроить даже двух фраз, у вас нету никакого блеска вообще. Но все равно Бог говорит вам, добро пожаловать к моему помазанию.
Если ты говоришь, что это человек, молодой человек, он симпатичный видом, он одевается хорошо, это тоже немало играет роль. Да, согласен. Но Бог говорит, даже если у тебя нет одежды, на которой тебе ходить, даже если ты плохо одеваешься, даже если у тебя нет способности быть красивым или приятным видом, он говорит, добро пожаловать к моему помазанию. Ты говоришь, что, я уже пожилой, но к молодому можно еще идти, а я уже такой, я не могу прыгать на сцене, как это молодые, потому что он прыгает на сцене, поэтому люди приходят, он эмоциональный. Даже если ты старуха, ты даже не двигаешься с места, Бог говорит, добро пожаловать к моему источнику, благодаря помазанию. То есть, он говорит, поэтому он говорит, без серебра. Даже у кого нету серебра, даже у кого нету ничего ценного, приходите к источнику вода. Это говорится, что даже если ты призван быть уборщиком, ты можешь это делать помазанием. Даже если ты призван быть учителем, ты можешь делать это с помазанием. Если ты призван быть помазанным, пастором, ты можешь быть пастором с огромным помазанием. Не важно, какое у тебя призвание. Если у тебя будет с этим призванием еще и помазание, у тебя будет успех. У тебя будет успех, я говорю. У тебя будет успех. Огромный успех. Люди будут, толкнуться к тебе. Люди будут стремиться к тебе. Людям будет приятно с тобой. Люди будут знать, что воистину с этим человеком Бог. Аллилуйя. Даже если ты просто простой член церкви, у тебя нет никакого служения. Но если ты такой человек, который знает источник помазания Божьего, который знает, откуда течет дождь с небеса, человек, который знает, как брать у Бога и как сохранять его силу. Если ты даже приходишь в церковь, ты только что вошел в церковь, все люди окружают тебя. Ты никто, может быть. Может быть, ты даже не лидер домашней группы, но люди увидят что-то в тебе. Они увидят Божье присутствие. Что это человек особый, что-то в нем. Дорогие мои, я говорю, что не важно, каким бы был, допустим, Моисей. Моисей был простым человеком, когда он был лидером, он был среди своего народа. Но люди его не считали так особым. Но это было другое дело. После того, как Моисей зашел на горы и побил один с Господом. После 40 дня он вернулся. Дорогие мои, весь Израиль собрался возле него и начали взглянуть на него. Они боялись, потому что им было страшно, но они начали смотреть на него, они хотели видеть его глаз. Что там интересного, что они высматривали там? Это называется помазание Божье. И написано в Библии, что когда Моисей вернулся с горы, что его лица, его глаза блестели. Кто-нибудь знает об этом? И люди, поэтому это блеск, это Божье блеск появилось. После того, как он уже побил Бога. И люди хотели смотреть в его глаза. Потому что есть что-то там сверхъестественное, сверхчеловечное, сверх Моисея. Какой ты не был за ним мощный человек, какой бы ты не был слабый человек, какой бы ты не был без недостатки, какие бы у тебя не были за недостатки. Если ты будешь знать источник воды, Божьей воды, если ты будешь подойти сюда, даже есть некоторые люди, которые не могут нормально говорить, как это называется, говорят, заикаются. Даже если ты заикаешься, ты не можешь говорить нормально. Но когда Божье присутствие сходит на тебе, как голубь, речь, даже если ты будешь говорить по одному, и люди будут как магнит привязаны к тебе. Дорогие мои, есть что-то на этом свете. Есть какая-то сила здесь, с этой стороны земного шара, который мы называем помазание. И если это у тебя есть, люди уже не замешают, чего у тебя нет. Если это есть у тебя, чего нет, люди уже не видят.
И поэтому Библия говорит, жаждущие, идите все к водам. Все к водам. Единственное условие, жажды это. Жажды это. И знаете, когда я был маленьким, и даже до того, как я стал проповедником, я танцевал. Я был в дискотеках и так далее. Но тогда это как намаз, как маска. Ты выступаешь, как маска. Никто меня не видит, никто. Но когда я выхожу, я не могу стоять перед двумя людьми. Я не могу говорить, знаете, чтобы сказать, как меня зовут перед людьми. Я не мог. Я благодарю Бога, что у нас система образования дома другая. Это система образования, которой мы сдаем экзамены только письменные. Мы не отвечаем так, устно. Если бы я был таким, я бы не мог ответить. Потому что я бы насколько стеснительный. Но когда помазание Божье приходит на стеснительного человека, ты можешь стать самый дикий в городе. Бог уничтожает свои слабости. Когда помазание Божье приходит, Он превращает свои неспособности в силу. Когда Божьи способности приходят. Может быть, ты раньше думал, что ты цыплятый. Цыпленок. Если ты думаешь, что ты цыпленок, когда сила Божья заходит на тебе, ты станешь, ты поднимешь свои крылья, как орлы. И ты полетишь высоко. Дорогие мои, это хорошо. Это хорошо. Это стоит. Потому что ты станешь перед царями, как будто ты выше их. Слава Богу. У которых нет серебра, идите, покупайте и ешьте. Все могут принять помазание Духа Святого. И все могут ходить в этом помазании. Из библейской школы у нас есть один брат Нейман из Донецкой области. Студенты библейской школы слышали свидетельства. Он даже еле-еле говорит. Он даже неграмотный, он шахтер был. Но когда он появился в городе, после практики, на практику мы его послали сюда. До того, как только что он вошел в кабинет райисполкома, или горосполкома, когда он вошел в Луганск, какой-то город, когда он вошел в город, он даже еще не открыл свой рот, чтобы говорить. Это мэр, который там сидел, он встал. Он говорит, ты, наверное, приехал проповедовать. Давай, что тебе надо? Поэтому он говорит для него. За него. Если у тебя есть эта штука, которую мы называем помазание Духа Святого. Забудь о своих слабостях. Забудь о своих недостоинствах. Забудь о тех вещах, которые у тебя нет. Види то, что у тебя есть с тобой что-то. Видь, что если Бог с тобою, все остальное ерунда. Чепуха. Ты уже имеешь самое главное. Идите, покупайте и ешьте. Кто хотел бы это иметь? Не надо специально желать, не надо специально чего-то. Надо просто, что жаждет. Я не буду продолжать говорить. Потому что если я продолжаю говорить о помазании, просто я буду только продолжать вам говорить о значимости помазания. А нам надо другие вещи смотреть. Покупайте и ешьте. Идите, покупайте без серебра и без платы вино и молоко. И почему там все еще говорят, что покупайте? Если говорят, что без серебра и платы, почему тогда слово покупайте? Потому что есть цены, которые тебе надо будет платить. Есть жертвы, которые тебе надо будет нести. Эта жертва не финансовая, не чего-то материального. Ты можешь быть самый бедный человек, как крыса. Как церковная крыса, говорят. У вас тоже говорят так, да? Ты можешь быть очень бедный, как церковная крыса. Потому что в церкви там никто не готовит кушать. Это там пусто. Но у нас здесь есть буфет, конечно.
Но я такие церкви, где крысы очень бедные. Вот, если ты из такой церкви, и если ты даже такой крысы, который очень бедный, то все равно ты можешь покупать это вино. И молоко. Чем? Жертвами. Но теми вещами, которые всем доступны. Что за жертвы? Что за оплаты? Тебе придется делать некоторые вещи. Допустим, мне было очень тяжело, когда я слышал, я читал одну книгу, кто-то говорит, я тогда еще, я даже никогда еще не молился больше часа. Я даже, может быть, пару раз это было. Я только 6 месяцев верующий, когда я получил это призвание. И я читал эту книгу, и там написано, свидетельство людей, что им пришлось жертвовать, и так далее. Я говорю, я никогда в жизни, слава Богу, что я не буду проповедником. Слава Богу. Слава Богу. Я, конечно, буду им помогать финансово, какая разница. Я получу свой диплом, я буду зарабатывать деньги, буду помогать, но пускай Бог призвал особые людей, пускай они идут туда. Но я жертвую такие вещи. Оказывается, что когда ты предан Богу полностью, тебе уже все равно, что жертвовать. Даже для меня, я даже смотрю, как будто я ничего не жертвовал. А что они имеют в виду, что жертвовал? Что, кто-то закончил университет, а он оставил свой диплом. Он оставил свое образование, он пошел служить Господу. Не дай Бог. И зачем тогда мне учиться 6 месяцев? Не, никогда. Я думал так вначале. А теперь мне уже даже не больно это потерять. Или что-то подобное. Это, я даже уже это не считал за жертвы. Жертву. Или, может быть, кому-то придется, поститься много. Иногда тебе придется поститься 7 дней. 20 дней, 40 дней, не дай Бог, Я даже, в это время, я даже еще даже 3 дня еще даже не пустился, только 1 день. До 12 дня или до 3 дня. Или самое последнее, до 6 все. До 6 вечера и все, максимум, все. Но кто-то говорит, что не кушай 3 дня, ты что, не умер? Я считал это за большую жертву такое. Что только в воде, или только сок, или что-то. Слава Богу, что я свободен. Но это не жертва вообще. Теперь я считаю, это наоборот. Это привилегия, слава Богу. Или надо молиться 5 часов или 2. Допустим, когда я был дома, я был там 6 месяцев верующий, я слышал, что люди молятся всю ночь. Когда люди начинают вести разговор об этом, я ухожу потихоньку, через обратную дверь. Я говорю, конечно, хотелось бы, конечно, но чтобы я не спал, не дай Бог, я. Потому что я всегда боялся, что кто-то вдруг меня не предложит. А мне тогда не будет удобно отказываться. А я не мог обещать и не делать. Поэтому когда начинал разговор, я быстренько ухожу до того, как они. Говорю, молиться всю ночь, вы что? Я никогда не буду так делать. Оказывается, что это... Не то, что просто, даже каждый день можно влиять, это так приятно, Ведь присутствие Божье изливается, наполняется, скрепляется. Ты ходишь потом как король по улице, к следующий день. Я не знал, что это все не жертва. Поэтому, даже то, что говоришь, что покупайте бесплатно. Почему покупать? Потому что остальные люди, допустим, спят. То есть ты был таким естественным человеком. А те, когда я был в миру, я танцевал всю ночь. Но а когда я уже покаялся, что надо будет молиться всю ночь, я уже боялся. Видите, как дьявол закусывает. Даже некоторые были в миру, они даже не кушали иногда, голодание занимаются. Специально, чтобы либо похудели, а теперь пуститься, не, я боюсь. То есть это ничего страшного на самом деле. Это бесплатно получается, все равно. Но тебе надо дисциплинировать. Вот это плата, самая большая плата. Допустим, некоторые, всем можно очень много делать. Все положено всем. То есть, каждый нормальный человек может делать все. Но ты как священник, у тебя пояс, ты должен быть готов. Слышали вчерашний проповедь? Должен бодрствовать все время.
Ты должен бодроствовать. Ты не можешь себе позволить загрешить здесь, а потом говоришь, ну ничего, это же не страшно. Я завтра справлюсь. Ты должен пояс все время. Вы видите, почему Аарон должен быть в поясе? Они должны быть в поясе, то есть готовности, ожидания, бодрствовать все время. Бодрствовать. Допустим, я кушаю, каждый день кушаю. Но как только я очень много бодрствую. Сейчас иногда я перестаю кушать шоколад. Специально. Потому что я знаю, что я уже начал много кушать. Бодрствую, я останавливаю. Иногда я специально перестаю смотреть телевизор. Я никому не говорю, даже никто не замечает, что я перестаю смотреть телевизор специально. Потому что я должен быть пояса. Потому что я не хочу попасть в зависимость чего-то. Если ты попадешь, и даже с людьми я не хочу попасть в зависимость. Я специально удерживаю от кого-то или от каких-то людей. Потому что я не могу себе это позволить. Это потом влияет на твое помазание. Поэтому ты должен бодрствовать. Вот это есть цена, допустим. Допустим, когда я езжу в гости, я не бываю в гости больше 2 часов. Это в крайней мере. Если я уже там 2 часа, я уже, может быть, не по моему желанию. Просто я не могу это себе позволить. 2 часа в день только сидеть и болтать. Не дай Бог. Потому что я должен бодрствовать. Уйти. Даже если я там, я ухожу где-то в туалет или где-то помогу шушкале. Должен бодрствовать. Вот это есть все сцены, которые... Но это не сцены уже, это уже образ жизни. Это уже нормально. Ничего страшного там. Амин. Короче, есть сцены, которые просто заключаются в жертве. Раньше встать ночью молиться. Я 3 часа, встать ночью молиться, а потом... Не, я не могу. Ну, теперь встать ночью, ну, нормальная вещь. Без проблем. Это значит, теперь моя плоть уже меня не контролирует. Теперь я уже делаю, что мой дух уже контролирует. Что я хочу и что я делаю. Моя плоть уже не говорит, что ты кушай. Иногда я вижу, я слишком много кушаю. Я говорю, нет. Я возьму пост. У меня нет ничего, может быть, какая-то проблема. Нет, просто я вижу, что это уже зависимость идет. Если ты будешь кушать постоянно, ты привыкнешь кушать. И вдруг это уже ты станешь толстым. Выйди вон, дьявол! Болезнь, выйди вон! Ты толстый, дорогой его. Не выйду. Короче, жертвы такие маленькие. Это не значительно. Вот, нужно иногда оплачивать. Вот, поэтому покупайте без серебра. Но все равно покупайте. Амин. Еще, следующее, еще интересный такой пункт. Давайте откроем Левитам. 7 глава, 12 стих. Это то же самое насчет этих жертв и так далее. Это следующий пункт, конечно. Следующий пункт. Если кто благодарность приносит ее, то при жертве благодарности он должен принести пресные хлебы, смешанные с елеем, и пресные лепешки, помазанные елеем, и пшеничную муку, напитанную елеем, хлебы, смешанные с елеем. Теперь, тут это просто смешение разные. На греческом и на еврейской традиции это разные обозначения имеет. Но, короче, это имеет одно конкретный факт. То, что одно условие для помазанников. Человек, который хочет ходить помазание Божие, должен научиться принимать трудности и испытания как друзья, короче. Не поняли? То есть вы должны привыкнуть к испытаниям и вызовам. Привыкайтесь к... Я вспоминаю свою жену. Это нам часто говорит, что у нас нет проблем. Что-то не то. Мы должны что-то делать. Потому что она уже готова, ждет проблемы все время. Какая-то приятность должна появиться. Мы всегда ждем это. Потому что когда это идет, мы знаем, что какое-то повышение будет, какой-то рост будет, какой-то прорыв где-то будет. Но когда дьявол тебя нападает, так знаешь, он недоволен чем-то. Ты как муж Божий привыкай
трудности, привыкай к проблеме и всегда возьми проблемы как вызов. Это не значит, что ты должен свои проблемы твоему мужу или твоей жене. Вы понимаете? Я не имею в виду, что ты начнешь дарить все, начнешь толкать все на битву или на вызов. Нет, ты не вызываешь проблемы на себе. Но просто дьявол, когда ты что-то делаешь, что ранит дьявола, он всегда атакует тебя. Поэтому мы должны привыкнуть к неприятностям, к проблемам, как... Ты всегда должен принимать их проблемы с радостью, потому что это есть шаг к твоему повышению, короче. Хорошо, я дам пояснение. Откройте Яков, первую главу, там все будет понятно. Яков, первая глава, с 1 по 3 стихи, Яков. Яков, раб Бога и Господа Иисуса Христа, 12 коленам, находящимся в рассеянии, радоваться. Он пишет тему его послания это радоваться. Теперь второй стих. С великою радостью принимайте, братья мои, когда падаете в различные искушения, зная, что испытание веры вашей производит чего? Терпение. Теперь представляете себе 12 коленов, верующие, которые были в Иерусалиме. Знаете, что гонение пошло на них, так? И они рассеялись. И вы знаете, что такое рассеяние? Это как рефуджи, как это, беженцы, да. Как вынужденные беженцы. Теперь в основном у нас беженцы из-за экономических какие-то катастрофы, какие-то там землетрясения, какие-то неприятности. И когда человек оказывается беженцем, он теряет свою квартиру, теряет дом, теряет все комфортабельность, которую у него была, и живет в лагере каком-то. Это не очень приятные условия, правда? Вот. Эти верующие оказались беженцами, потому что они веруют во Христа Иисуса. Потому что гонение пошло на них. Они покинули свой родной город, покинули свою страну и рассеяли. И Яков пишет им и говорит, что рассеянным братьям и сестрам радуйтесь, аллилуйя. Кто-то там потерял квартиру, кто-то там потерял детей, потому что они уехали по разным сторонам, кто-то потерял предприятие, кто-то потерял бизнес, он говорит, радуйтесь. А потом дальше он поясняет. Он говорит, что с великою радостью принимайте, братья мои, когда впадаете в различные искушения. Когда вы впадаете в различные искушения, проблемы и испытания, то нужно научиться принимать радость, великою радостью. Притом великою. Я уже научился, что самый лучший способ выйти с неприятностей, самый лучший способ одержать победу над проблемами, это путь радости. Когда у тебя есть проблемы, тем больше проблем, тем больше радости. Аллилуйя! Это есть одно из условий помазания, потому что человек, который не может выдержать, когда жара сильнее становится, когда огонь усиливается, то он не кандидат для Божьего употребления. Вы слышите меня? Потому что проблема придет просто задавить тебя полностью, а потом ты опустишь руку. Бог не может помазать таких людей слишком много, потому что когда они станут там, дьявол знает их слабость, что они не могут вынести испытания. Он обрушит на них однажды, и они упадут. Поэтому научись, и Бог тебя будет доверять больше помазания, тем больше смелость у тебя есть встречать испытания и искушения. Вообще-то, не забудьте эту фразу, то, что я скажу вам. Научитесь принимать проблемы и трудности как друзья. В 3 стихе мы увидим, что это действительно друзья. Потому что написано, ибо испытания в вере вашей производят что-то в вас. Великое терпение. Всякое испытание, всякие трудности, которые приходят к тебе, или подходят к тебе, производит что-то в тебе. Поэтому благодари Господа, что аллилуйя, значит, Бог опять нашел что-то, которое нужно поставить порядок в моей жизни. Слава тебе, Богу, аллилуйя. Значит, как раз Бог нашел что-то, над которым нужно еще поработать. И Он начал тебя пропускать. Видите, допустим, я дома, я видел, как моя мама, да, у нее золото есть. У вас тут здесь женщины, тем больше золото, тем больше
им радостно так. И я видел, что она использует радость, и у нее есть целые сосуды золота, разные, эти самые. И она не была спасенная, поэтому. И она всегда меня взяла с собой, и я провожал ее, когда она идет и дает, как им называют, которые ставят потом в огонь, а потом жарят огонь в пламя. Да, это как у вас, нож ставят в, как это, кузнец, да, кузнец. Я не знаю, может в Африке, это чуть по-другому, здесь чуть по-другому. Короче, у них так технология такая там в Африке. Вот. И это, когда я был маленький, может быть, тогда это была примитивная технология. Короче, я видел, что то, что они там делают, как будто огонь какой-то. Они ставят, потому что золото, она золото. Когда я спросил у нее, мама, почему ты носишь это, он же разрушает твои золото, все то, что ты ценишь, сережки и так далее. Почему в огонь ставят? Мама говорит, нет, наоборот. Я как раз даю, чтобы они ставили в огонь, когда они уже становятся грязные, плохие. Горнила, да? Да. Когда они уже становятся слабые или черные и грязные, тогда я ношу их туда в огонь, чтобы горнила, чтобы там поставить. А я говорю, что? А я думал, что она уничтожает их. Я говорю, сколько тебе даю, чтобы уничтожать? Почему? Как ты можешь, ты же любишь эти вещи, почему ты уничтожаешь их? Она говорит, нет, в следующий раз мы пойдем и мы соберем обратно. И когда каждый раз мы проходили и собирали обратно, становится очень чистый, как будто новое. То же самое происходит с вами, когда испытание идет. Испытание это как это горнило, как этот огонь, который очищает вас. Но когда вы становитесь слишком грязные, Бог позволяет, чтобы какие-то испытания пришли, наступили на вас. Поэтому, когда они приходят, поднимите ваши обои руки и говорите, аллилуйя, аллилуйя, я стану чище, я стану чище, я стану чище, я стану чище, я очищаю, слава Господу. Это значит, вы очищаете, вы станете чище, слава Господу, я очищаю. Тем больше огонь, тем чище золото. Напишите. Тем больше огонь, тем чище золото. Тем больше огня, тем чище золото. Тем больше проблем, тем чище я становлюсь. Тем больше повышения я получаю. Тем больше победы у меня есть. Аллилуйя. Я, конечно, не имею в виду, что ты сам начинаешь копаться в проблеме. Аминь. Но я имею в виду, когда дьявол тебя атакует, благодари Господа. И только тогда Бог может тебя доверять. К сожалению, я не взял с собой тетрадку, где я написал слова, которые Бог мне сказал, говорил, когда он меня призвал на служение. Есть там одна фраза, которую я не понимал. Только 2 года назад я понимал полностью, что это значит. Там написано, я не даю жемчужины детям, потому что они могут играть с ними. Они могут дать им детям сам. Они могут дать им, бросить их они могут топтать ногой, да, на грязь. Поэтому я не даю драгоценные вещи детям. Итак, я не могу дать то, что принадлежит детям сам. И для этого я хочу тебе многого доверять. Но для этого я хочу знать, если к этому, я хочу знать, если для того, чтобы я мог тебе это дать, я бы хотел знать, если ты можешь быть верен, если ты можешь быть верен. Я хочу тебя доверять многому. Но смогу ли я тебя доверять? Смогу ли я тебя доверять? Ты должен быть дисциплинированным. Ты должен быть очень дисциплинированным. Ты должен быть постоянным. Ты должен быть трудолюбивым. Потому что хочу тебя доверять. И я говорю, почему много слов доверять? Я хочу тебя доверять. И только тогда, когда я читал книгу Бенихина, в одной из его книги, Помазание. Там он говорил, что он всегда, он ответил, почему Бог так сильно использовал Катрина Кулмана. Почему Бог дал ей такое помазание. И что самая лучшая подруга Маги, Катрина Кулмана, Маги ее зовут, что она сказала, ты знаешь, это не всегда так было.
Бог дал ей это помазание, когда Бог уже убедился в том, что он мог ее доверять. Он говорит: Бенни, если ты жаждешь так сильно помазание Божие, то работай над тем, что чтобы Бог смог тебя доверять. Это только тогда я понял, потому что Бог мне говорит то же самое, что смогу ли я тебе доверять. Бог должен тебе доверять, что ты не расслабишься какое-то время. Бог тебя должен доверять в том, что когда проблемы придут, то ты действуешь до конца. Что ты не разбегаешь, ты не поднимешь свою руку и говоришь, что мне так плохо, искушения, проблемы, трудности, испытания. Можешь ли Бог тебя доверять, что ты действуешь до конца? И для меня только тогда стало понятно. Потому что доверять. Я хочу тебе доверять. Что это значит? Зачем доверять? Вот. Чтобы Бог вам доверял, вы должны быть таким человеком, который, железным, закаленным. И проблемы помогают нам закаляться. Поэтому принимай проблемы как друзей. Говоришь: о, старые друзья, вы пришли? Добрый пожаловать, вот вам двери. Посадите, я вам посажу за столом. И когда вы объедетесь, вы пойдете домой. Аллилуйя. И вы научитесь во время испытания прославлять Господа и поклоняться. Вы знаете, что Иисус говорит своим ученикам? Когда вас будут гнать, то радуйтесь. Да, радуйтесь, что вас гоняют. Блаженны вы, когда вас будут гнать. От Матфея 5 глава, 11-13 стихи. Радуйтесь, когда вас будут гнать и ругать, злословить ради моего имени. Радуйтесь. Вы слышите? Он говорит: плачьте, жалуйте всем, обвините всех. Не обвиняй никого, радуйся. Аллилуйя. Все. Теперь следующий пункт. Цели помазания, или как нужно говорить? Задачи помазания, или как? Цели. Почему Бог дает помазание людям? И от чего зависит уровень помазания, который Бог дает людям? Не цели помазания. Во-первых, чтобы победить Божьих врагов. Бог дает помазание своим помазанникам, чтобы через них победить врагов Божьего народа. Книга Судей 3:10. Там написано: на нем был Дух Господень, и был он судей Израиля. Он вышел на войну, и предал Господь в руки его Усар Сафеба, царя, я уже уступил, какой-то попался, царя Месопотамского, и преодолела рука его Усар Сафема, и покоилась земля 40 лет. Аллилуйя. Тут написано, что на нем был Дух Господень, и он был судьей Израиля. И он преодолевал всех врагов Израиля, и его страна, их нация имела мир 40 лет. А также вы можете написать первое послание Иоанна 3:8. Там написано: ибо посему явился Сын Божий, чтобы разрушить дела дьявола. Так? То есть, когда помазание является на человека, это для того, чтобы вы могли разрушить тех врагов, которые мучают народа Божьего. Для чего вы думаете, что Бог мне дает такое помазание, когда я иду на сцену? Чтобы исцелять людей, чтобы освобождать людей, так? Потому что Бог не заинтересован, чтобы его народ продолжал быть в угнетении. Поэтому, когда помазание приходит, больные исцеляются. Одержимые получают освобождение. Наркоманы освобождаются, алкоголики освобождаются, потому что они приносят боли и мучения и страдания людям. Поэтому Бог через помазание разрушает иго. Допустим, вы можете потом читать это дома. Деяния апостолов 10:38. Очень интересный стих. Там написано: ибо Бог помазал Иисуса Христа из Назарея Духом Святым и силою. Дух Святой, мы уже говорили вам в прошлый раз, что помазание это просто есть Дух Святой. И проявленное присутствие Духа Святого, или силу Духа Святого. В прошлый раз мы это обнаружили.
I тут написано, что Бог помазал. Вы видите это слово? Слово помазал, да? К чему, для чего Бог помазал Иисуса? 10:38, Деяния апостолов. Ибо Бог помазал Иисуса Христа из Назарея Духом Святым и силою, и Он ходил, благотворяя и исцеляя всех обладаемых дьяволом. Дьявол в этом случае выступает как враг человека, так? И Иисус приходит помазание Духа Святого. Для чего? Чтобы освобождать и исцелять обладаемых врагом, дьяволом. Поэтому прежде всего Бог дает помазание, чтобы служить и освободить Божьего народа от гнета, чтобы разрушить и поражать Божьих врагов. Поэтому очень часто, слушайте тут очень внимательно, очень часто человек помазан от Бога. И дар Божий, дары, и там написано к Римлянам 11:29, что дары и призвания Божьи непреложные. Человек помазан, он всегда ходил помазание и силе Божьей. Бог действовал через него. А потом он начинает грешить. Так? Допустим, в Америке несколько лет тому назад было это скандалы. Проповедники начали, грешить, короче. И все равно они продолжали выступать по телевизору. Они продолжали иметь десятки тысяч церкви. 10 тысяч, 20 тысяч в их церкви. Они продолжали исцелять и ходить по помазанию. И люди говорят, но он же неправильно живет. Как это он ходит по помазанию? Потому что Бог ему дал это помазание не ради него. Вы думаете, что Бог мне дал помазание ради меня? Ради себя? Нет. Ради людей. Что я сам здоров. Это помазание приходит, чтобы помочь Божьему народу. Чтобы победить врагов Божьего народа. Поэтому, когда человек грешит, или он уходит от Бога чуть-чуть в сторону, или заблуждение попадает, поэтому Бог не собирает это дар сразу. Потому что ему надо, чтобы этот дар еще служил людям. Вы понимаете меня? Очень часто, может быть, это пока вам не понятно то, что я говорю. Но я просто коротко буду говорить об этом, чтобы вы знали, потому что вы будете столкнуться с этим. Но на Западе, в Америке, это одно из самых больших проблем и вопрос среди верующих. Они спрашивают, почему он неправильно живет? И даже если люди верующие здесь, из пятидесятников или баптистов, они знают, о чем я говорю. Люди, которые уже долго верующие, понимают, о чем я говорю. Вот. То есть некоторые люди, которые неправильно живут, но Бог все равно использует их. Может быть, вы еще не столкнулись с этим, но вы столкнетесь, вы успеете. Есть такие люди. Они неправильно живут, но все равно они двигаются по помазанию. В чем дело? И часто люди верующие в смущении. Они говорят, я не верю, что он неправильно живет. Если бы он неправильно живет, Бог бы не делал. Как это Бог работает через него? Как это Бог исцеляет через него? Это еще не доказательство. Поэтому мы должны искать плоды, не плоды служения. Мы должны искать плоды жизни человека. Плоды личной жизни. Вы видите, это не случайно я продолжал обращать ваше внимание. Что самое главное, это что я всегда говорю? Сердце и характер человека. Сердце и характер человека. Не то, что я делаю, не то, что я рожу помазание, не то, что я говорю на языке, не то, что у меня есть слово знание, не другое. Сердце и характер человека. Потому что я могу еще ходить в этом помазании, и все, но я неправильно живу в своей комнате. Потому что Бог оставил это помазание на человека, чтобы освободить Божьего народа. И яркий пример этого, это Самсон. Но, есть одно но здесь. Это человек, который неправильно живет, он не будет долго так жить. Неправильно. Долго так все равно ты не протянешься. Потому что либо тебя поймут, либо Бог тебя раскроет, либо он тебя соберет. Один из двух. Либо он тебя раскроет на публику, либо он тебя соберет. Один из двух. Всегда так. Самсон неправильно жил. Представляешь, человек только что вышел из дома проститутки, и его окружали,
Он побили все. Он один человек уничтожает тысячу человек. И он пошел говорит, я гигант, я герой, я все равно чемпион. И он живет неправильно. Он только что вышел из дома проститутки. Представляете себе? Он даже не успел помолиться. Потому что его окружали. И он говорит, все равно я помазанный. Но когда его поймали, ему выкопали глаз. У нас было это искушение и духовного руководителя. Вы можете читать. Долго нельзя так ходить, но есть промежутки. Пока Бог еще оставляет это помазание, чтобы служить людям, во-первых, во-вторых, чтобы дать ему возможность покаяться. И Бог сразу не дал Самсона его врагу, потому что Бог тоже заинтересован, чтобы Израиль был освобожден от медианитян. Бог хотел освобождения его народа. Поэтому Бог заинтересован, чтобы побили врага. Поэтому Бог оставил помазание на человека, хотя он неправильно живет, не ради него, не чтобы его уважали, а для того, чтобы он мог служить Божьему народу, потому что они дороже Богу, чем этот человек. И очень часто Бог не может это его убрать сразу, потому что некого там поставить пока. Вы понимаете? Поэтому вместо, чтобы его убрать, и чтобы рассеять овцы, Бог сохраняет овцы. И его тут пока оставляет. Хорошо, вы поняли, я надеюсь, о чем я говорю. Вторая причина, вторая цель помазания. Исход 28, 41. И облекив них Аарон, брата твоего, и сынов его с ним, и помажь их, и наполни руки их, и посвяти их, и они будут священниками мне. Для чего нужно помазание Божие? Какой цель Бог дает помазание? Чтобы посвящать служителя. Это как Божье посвящение его избранника, его помазанника. Когда Бог выбирает его служителя, это посвящение, помазание дается служителю, чтобы посвящать его этому служению. То есть Бог никогда тебе не даст работу совершать без его силы на тебе. Он тебе дает благодать совершать эту работу. Вот, поэтому это посвящение. С этим посвящением, с этим призванием идет что? Помазание. Если Бог призвал тебя на какое-то место, Он посвящает тебя к этому делу, это значит, его помазание это как способ тебе посвящать. Это видно здесь в 41 стихе. И он говорит, и облеки в них Аарона, брата твоего, и сынов его с ним, и помажь их. Бог дает инструкции Моисею, чтобы он помазал их, и наполни руки их, и посвяти их, и они будут священниками мне. Он призвал их быть священниками, он говорит, что иди помочь их, и чтобы они посвятили, чтобы они могли быть посвященными. Это сила совершать ту работу, которую Бог дает вам. Поэтому, если вы призваны Богом, вы будете помазанным Богом. Вы здесь? Если Бог вас призвал, Он помазывает вас. Следующий пункт. Бог дает помазание и призвание для того, чтобы строить Его церковь, чтобы назидать церковь Божию. Ефесянам 4, 11-12 стихи. Вы, наверное, помните, что там. Бог дает помазание не просто ради тебе. Здесь написано, и Он поставил одни апостолами, другие пророками, иных евангелистами, иных пастырями и учителями. Я сказал вам, что за эти все призвания идет определенное помазание, правда? Я уже говорил это в прошлый раз. К совершению святых на дело служения для назидания тела Христова. Бог дает помазание также для назидания тела Христова, для построения Его церкви. Поэтому очень часто вы можете обнаружить, что когда вы в церкви или когда вы на собрании, Божье помазание приходит на вас. Вы чувствуете Божье присутствие. Пророчество или что-то. Иногда это бывает дома, но в основном Бог дает эти дары для церкви, для построения церкви. Дары и помазание Божье, чтобы назидать тело Христа. Поэтому
Все равно мы возвращаем к тому, то, что мы говорили с самого начала. Если вы хотите служить Господу, очень важно, одно из самых первичных условий, это иметь любовь, сострадание к людям. Вы должны любить людей, потому что вы им служите. Даже помазание, которое вы хотите получить, это не чтобы себя строить служение. Или чтобы построить церковь, чтобы вас все знали, что ты такой пастор, ты такой евангелист, ты такой пророк, мощный. А это для того, чтобы люди могли быть благословлены через своего служения. Потому что если ты один у себя в комнате, это все не будет. Но когда ты выходишь на служение, высвобождается сила. Поэтому я не могу понять сам лично. Хотя я молюсь все время, чтобы Бог меня избавил. Потому что я должен быть осторожен. Но умом я не могу понять, почему люди гордятся, когда Бог использует их. Я не могу понять, почему служители бывают гордыми. Потому что это не тебе, это не ты заработал это все. Это Бог тебе отдал, не чтобы ты хвалился. Это Бог тебе отдал, чтобы помочь ему служить его народу. Он просто использует тебя. Он мог бы использовать другого человека, но это привилегия. Поэтому нету повода даже гордиться. Амин. Слава Богу. Поэтому помазание дается, не чтобы ты мог говорить, что у меня есть такое помазание, смотрите на меня, мускулы большие. А чтобы строить и построить и назидать Божье дело. Теперь я быстренько последнюю под темой. Я хочу провести вас через те вещи, которые в Новом Завете, когда вы считаете историю помазанников Нового Завета, Ветхого Завета, Аарона и так далее, да, были вещи, которые Бог говорил им, что им нельзя делать, как запреты. Можно так говорить, запреты помазанника, да? Запреты помазанника. Первое, давайте вообще откроем, будем смотреть. В основном в Ветхом Завете, Исход 29. Освящение одежды, которые для Аарона перейдут после него к сынам его, чтобы в них помазывать их и вручать им священство. Во-первых, нельзя поменять духовные, священные одежды. Тебе нельзя перестать делать те вещи, которые ты делал раньше, что принесло тебе помазание. Вы видите, вначале я начал говорить о том, что люди становятся профессиональными проповедниками. Есть люди, которые, когда они хотят помазание, они постятся, они молятся, они искали Бога, они жаждали Бога. Молили, все делали. Когда помазание уже есть, да? Они уже не считают это важное. Раньше я помолился, раньше я опустился, но теперь, конечно, уже помазание есть, но я больше буду просто расслабляться чуть-чуть. Они меняют священные одежды. Они меняют то, что они делали раньше. Ты получил помазание, таким образом продолжай. Есть место Писания, Евреям 5:4 и Евреям 7:11. В эти места вы найдете, я вам расскажу, что вы найдете там. Вы найдете, что священные одежды в Новом Завете считается как праведность. Ты не можешь поменять принцип одежды праведности. Алло? Когда Бог тебе дает это помазание, Он видит, что ты праведно. Ты ведешь хороший образ жизни. Ты живешь правильно. Если ты уже получил помазание, теперь я буду жить, как я хочу, ты не можешь поменять. Нельзя поменять священные одежды праведности. Ты не можешь поменять священные одежды спасения. В этом евреям тоже написано спасение. Ты не можешь поменять священные одежды спасения. Ты не можешь говорить, что я пойду гулять миру, то есть отступать от Бога. И все равно надеяться ходить помазание Божье. Ты не сможешь тебе позволить отступать от веры. Поменять священные одежды спасения. И последнее. Это одна из главнейших принципов, по которой приходит помазание на людей. Это ты не можешь поменять священные одежды хвали. Научиться прославлять Господа во всем. Когда у тебя, помните, я говорю, что когда у вас проблемы, прославляйте Господа. Но когда у вас все тоже хорошо, да, научитесь давать Господу хвалу. Библия говорит, что хвалящийся, хвались
Господи. То есть постоянно вы должны быть полны хвалы. Исход, второй пункт. Исход 40 глава, 15 стих. И помажь их, как помазал ты отца их, чтобы они были священниками мне. И помазание их посвятит их в вечное священство в роде их. Заметьте себе, что Моисей должен был помазать сынов Аарона именно таким же образом, как он помазал их отца. Теперь я перейду в Новый Завет, чтобы вы поняли, к чему я говорю, о чем я хочу говорить здесь. Вы помните, что есть место, где Иисус обращался к своим ученикам, и Он говорит им, ученик не может быть больше своего учителя. То если меня ругали, если меня гняли, если меня обвинили, что я выгоняю бесов духом нечистым, тем более вас будут гнать. Аминь. Ученик, то есть таким же образом, как Бог помазал, как Моисей помазал Аарона. Он говорит, что помажь их, так как ты это делал для отцов. Какой отец, такой должен быть сын. Такой же процесс. Допустим, в Новом Завете мы можем это говорить, что мы не можем быть лучше, чем Иисуса. Все то, что пришлось принести Иисусу, мы не можем это отвергать. Иисус перенес гонение, ты как помазанный, ты не можешь скрыться от гонения. Иисус говорит, Иисус пережил искушение от Луки 4 глава или от Матфея 4 глава. Ты тоже как помазанный, ты не избежишь искушения. Поэтому научись принимать эти вещи, смотри в жизнь Иисуса, короче. Смотри в жизнь Иисуса и готов для всего. Будь готов для всего. Аминь. Знаете, если тебе придется умереть, Иисус умер, что тогда я буду умирать? Чего я тогда буду умирать? Ну, какое искушение там? Слава Богу. Это вещая цена, это самая вещая цена. Не обязательно, но если даже это придется, Иисус это понес, почему не я? Иисуса ругали, почему я не буду ругать нормально? То есть, помазание вас не защищает от искушения, помазание вас не защищает от злословия, злоречия. Да, помазание вас не защищает также от испытания и искушения, от атаки, от страдания. Поэтому перенесите страдания как добрые воины Христовы, Библия говорит. Поэтому мы должны быть помазаны таким образом, как Иисус был помазан. Следующий пункт. Левит 21:10. Левит 21:10. Великий же священник из братьев своих, на голову которого возлить елей, помазание, и который освящен, чтобы облачаться в священные одежды, не должен обнажать голову своей и раздирать одежды свои. Короче, в Старом Завете есть такие люди, которые назвали как Назарей. Ты должен сохранить свою голову, ты не должен допускать стрейкса и так далее. И одежды ты должен быть в какой-то форме всегда, да? И это прообраз Завета. Это о том, что человек это посвящен Богу. Знаете? То есть не меняй свое посвящение Богу. Когда Бог тебя дает помазание, это потому, что ты уже посвятил себя Ему. Очень часто мы посвящаем себя Богу полностью сначала, а потом, когда мы уже получили то, что мы хотим, мы расслабляемся. Допустим, ты уже сказал Ему, что Господь, я тебя буду служить до конца, возьми меня полностью, употреби меня. Многие из вас уже это говорили много раз. О, Господь, употреби меня полностью, я отдаю тебя, Господь. Вы посвящаете себя Ему. Это есть посвящение. А потом, что-то не получилось, уже расслабились. Помазаннику нельзя поменять его посвящение. Это то же самое, как Назарей, который хранит свой волос, да? С детства. Он говорит, с детства это было нормально. Теперь я уже взрослый, я могу постричься. Ну, все равно, мне уже 40 лет. Когда мне было до 30 лет, я могу не постричься. Но теперь я уже хочу помазание, я уже знаю, как это делать. Поэтому я могу себе позволить постричься. Нельзя поменять посвящение себе, твое посвящение. Посвяти себя Господу до конца. Не трогай это посвящение. Это Божье. Ты уже отдашь себя Божье. Это Божье. Вы помните, это то, что было с этим Самсоном. Он был посвященным Господу.
Поэтому нельзя было его, волос стричь. Но он ошибся, он отдал эту тайну. Как только что ты посвящаешь, или ты позволяешь себе менять свое посвящение, ты теряешь Божью благодать. Короче, это все сложные вещи, которые идут с Ветхого Завета. Особенно, когда человек учит Ветхого Завета, это очень сложно такое. Но я надеюсь, что вы понимаете принципы, которые я стараюсь донести до вас. Вам надо еще считать, когда вы придете домой, чтобы это вошло в вас. Но это очень важно. Не меняйте ваше посвящение. Так. Также 11 стих. Давайте посмотрим. И ни к какому умершему, теперь это инструкция к помазаннику, так? Следующий пункт. Тоже Левит 21:11. Ни к какому умершему не должен он приступать. Даже прикосновением к умершему отцу своему и матери своей он не должен осквернять себя. Что это, о чем это говорится? То есть помазанник в Ветхом Завете, да, священник, человек, который помазан к Богу, Бог говорит, что он не имел права прикасаться его рукою к умершему, даже к матери или к отцу. То, что умершее, это прообраз смерти, прообраз длиения, прообраз то, что не несет с собой жизнь. Грех не несет с собой жизнь. Грех только ведет к смерти. Возмездие за грех, что? Смерть. Поэтому мы, как служители Божьи, давайте посмотрим, в Новом Завете, что Павел говорит об этом. 2 Коринфянам, быстренько открою, я не хотел, но давайте вы поймите сейчас. 2 Коринфянам 4, 1 по 2 стихи. Поэтому, имея по милости по милости Божьей такое служение, мы не унываем, так? Это речь идет о служителей тут, правда? Имеем такое служение, мы не унываем. 2 стих. Но отвергнувши скрытные, постыдные дела, не прибегая к хитрости и не искажая Слово Божие, а открывая истину, представляем себя совести каждого всякого человека перед Богом. Отвергнувши скрытые, постыдные дела. Почему они это делают? Почему они отвергают скрытые, постыдные дела? Потому что это есть дела смерти. Скрытые, постыдные дела – это греховные дела, значит. Они не прикасаются к нему. И вы знаете, почему там написано, что даже семейные, даже если твой папа и мама умерли, не прикасайтесь к ним. Потому что очень много соблазнов идут со стороны наших близких. Ты считаешь, что это должен, ты обязан что-то делать. Ты должен им. Потому что в израильской истории похоронить и свои родных, это большая, это самое. Они должны даже специально, у них были вечера такие, когда они должны плакать. Они должны оплакивать, я не знаю. Да, оплакивать эти мертвые люди. Они бросают себя на головами, руками, бросают себя на эту трупу, да, и плачут и так далее. Потому что это было священное что-то для них. Когда родственник, или мама, или папа умирает, они постоянно, ты должен, а тут Бог говорит, что не трогай. Как тогда ты будешь оплакивать? Потому что ты священник, ты должен всегда знать, что ты священный человек, ты посвященный к Господу. Поэтому даже когда семья, поэтому это как посвященность к семье, то есть семья для нас очень дорого, да? И очень часто твоя семья может тебя вести в компромисс против твоего посвящения, как служителя, как помазанник Божий. Вот, это обозначает, что мы не идем по поводу нашему призванию, потому что родственник или какая-то семья просит нас, и под давлением родственников. Вы помните пример тоже Иисуса, когда он учил его учеников, и в это время его мама и сестры и братья пришли. И они хотели его оторвать, его вести куда-то, позвать. А он говорит, что вот мои братья и сестры и так далее. Аминь. То есть ты не должен позволять, чтобы даже давление со стороны твоих родственников, особенно которые в миру, чтобы это тебя отвел в
мир, чтобы тебя оторвать тебя от Божьего призвания. Допустим, когда я был, я вам скажу это, когда я был призван, я уже был призван 7 лет тому назад. Но после того, как я получил свой диплом, моя мама ожидала, чтобы я приехал домой. И мне так очень хотел приехать, потому что у нас по-другому, чем у вас здесь. У нас, когда дети работают, у нас люди очень уважают родителей. Очень уважают родителей. И дети — это обязанность каждого ребенка заботиться о своих родителях. Поэтому в Африке люди много рождают детей. Потому что тем больше детей у них есть. Они воспитывают их. А потом эти дети должны брать ответственность за них. Даже правительство признает эту культуру. И поэтому правительство знает, что правительство делает. Правительство спрашивает тебя, если ты работаешь, если у тебя есть папа или мама, или родственники старые. Если у тебя есть, они тебе платят дополнительные зарплаты, пенсию. Они не платят людям пенсию. Но ты как ребенок, если у тебя есть мама или папа, или пожилые люди дома, родственники, они тебе платят доплаты, больше, дополнительные, сверх. Потому что они ожидают, что ты должен заботиться о своей. Это призвание. Каждый ребенок это знает. И когда я закончил университет, я должен быть, я уже надеялся, что, теперь я докажу, какой я хороший мальчик, какой я хороший ребенок, моей матери. А тут Бог говорит, что я должен остаться здесь. Здесь я должен остаться, когда я остаюсь, как только что я отказался поехать домой, государство прекращает всякие стипендии. Когда ты еще студент, тебе дают стипендии. Теперь я должен стать миссионером. Я не то, что я не получал зарплаты ниоткуда, а правительство перестает мне финансировать. Я должен тебе найти квартиру, я должен тебя кормить, я должен, у меня не было. Теперь, если вы будете миссионером, вам уже будет легче. Мы финансируем вас. А тогда я сам себя должен как-то найти, я должен поверить. А мама ждала меня. И для меня это было одно из самых труднейших решений. Как это? Я хотел ей помочь, доказать ей, что я действительно, с самого детства, я закончу, я пойду домой, я буду ей обеспечивать. Я буду дать половину своей зарплаты. Но я уже познал Бога. Я знал, что я не могу идти. Я не могу оставить Божье призвание. Даже когда семья так зовет. Мне пришлось молиться очень сильно, чтобы Бог проговорил. И знаете, моя мама, она христианка, она ходит в церковь такая спокойная. Не там, где говорят на языке. Не такая, это как баптисты, да. Она ходит спокойно, такая. И она верит в пророчество и так далее. Но она не ходит в такую церковь, где пророчество. Но она шла на улицу, однажды в магазин. К ней подошел один мужчина. И говорит ей: женщина, вы скорбите о вашем сыне, который в далекой земле. И Бог говорит: Бог говорит, что я вам сказал, что вы опустили ваши руки от него. Опустите его мне полностью. Дайте его мне. Это мой, это не твой, ваш сын, это мой. Это мой служитель. Поэтому не скорбите и даже не вызывайте его. Не бросайте тяжесть на него. Опустите его, это мой служитель. И они мне писали письмо, что все. Ты все сделаешь, что Бог хочет, чтобы То есть ты должен знать, что тебе нельзя бросить Божье призвание. Благодаря, даже если семьи, то я не должен приказаться мертвым. Вы поняли? Аллилуйя. Это понятно, да? Окей. Теперь тут же следующий пункт. 12 стих. И от святилища, это Левит 21:12. И от святилища он не должен отходить и бесчестить святилище Бога своего. Ибо освящение елеем, помазание Бога его на нем. Я Господь. Заметьте, что Бог говорит там. И от святилища он не должен отходить. И от святилища он не должен отходить. И бесчестить святилище Бога своего. Ибо освящение елеем, помазание Бога его
на нем. Я Господь. Бог не позволял священникам тогдашнего времени порочить святилище. Ты не можешь отойти от святилища. Ты не имеешь права отойти от священства, от святости Божьей. Ты не можешь отойти от святости. Ты не можешь осквернять Божье святилище, Божий дом. Библия говорит тоже 1 Коринфянам 6 глава и 3 глава, что мы есть Божий храм, так? Ты, как Божий слуг, не оскверняй твои руки и твое сердце, твой храм. Ты не имеешь права осквернять себя. Знаете, чем люди оскверняют себя? Обычно деньгами, грязными деньгами и нечестными делами. Не оскверняй себя. Не оскверняй себя. Не прикасайся к тому, что Богу принадлежит. Очень часто, иногда мне дают деньги, и я не могу разобраться, это мои деньги или Божьи деньги. Но я лучше отдам Богу. Но я не могу путать тут. Я не могу себе позволить путать. Я не могу себе позволить прикоснуть к Божьим деньгам или Божьим чему-то. Не прикасайся к чему-то Божьему. Не порочь себе. Сохрани себе в святости. Не порочь Божье святилище также, твой дом. Мы есть храм Божий, да? Ты не можешь себе порочить. Ты есть храм Божий, Бог здесь живет. Поэтому мы не курим. Поэтому мы не гуляем. Поэтому мы не пьем. Потому что я не могу отойти от святилища Божьего. Я не могу порочить. Я не могу осквернять это святилище. Вы тут? Поэтому вы должны себя сохранить от пороки. Это были требования к этим священникам тогдашнего времени. Вы можете писать просто Ефесянам также. 1 глава, 22 стих. И 2 глава Ефесянам, 21-22 стихи. И следующий пункт, это интересный такой. 13, это тоже Левит 21. Потому что там, по Левите, там есть эти запреты. 13 стих, интересный. 13 стих. В жену он должен брать девицу. Интересный способ. Некоторые, взрослые, особенно молодые, которые еще не вышли замуж, не спешите разочароваться. Это уже все. Похоронили мою надежду. Я же не пришла к Богу. Такая уже, я уже успела все сделать. Но ничего. Короче, там... Нет, действительно, если бы это так, это было бы в Новом Завете. Вы поймите, что все то, что мы считаем здесь, мы переводим их на новый язык. Мы всегда балансируем все то, что мы считаем в Старом Завете, с Новым Заветом. Мы не берем доктрины из Ветхого Завета. Вы слышите? Мы всегда берем что-то с Нового Завета, чтобы балансировать, что Бог хочет сказать. И тут, когда он говорит, что они должны жениться на девицу обязательно, это просто имеет в виду, что жена его должна быть чиста в Господе. То есть человек, который почитает Бога. И муж тоже, конечно. Человек, который почитает Бога. Но тут имеет в виду священник. Кто такой священник? Библия говорит, он должен брать себе священник. Девицу. Это не значит, если ты уже женат. Или если ты уже замужем. Но он поэтому говорится, что он должен брать себе жену, девицу. То есть он должен найти именно из людей Божьих, которые очищены кровью Агнца. Поэтому мы не находим себе людей из мира. Вы понимаете? Поэтому мы не находим себе людей из мира, из неверующих. Мы берем только людей, которые есть девицы, действительно, в дух, в Иисусе Христе. Люди, которые имеют кровь Иисуса Христа. Которые освящены в Господе. Иисус Христос оправдал и очистил. То есть мы не берем себе жену или мужа, кого попадется.
на улице или кого-то. Мы служим те, мы берем только те, которые служат Господу, и Бог уже простил их. Библия говорит, что я и грехи их, и беззакония их не воспомню более. И Библия также говорит, что тот, кто во Христе Иисусе, тот новая тварь. Амин? Новая тварь. Поэтому весь свет держится во Христе Иисусе. Потому что вы стали новыми сразу, слава Богу. Амин. Еще я вам скажу второе значение этого фразы. Если вы читали книгу Осия, вы увидите, что там Бог какой-то необыкновенным способом проповедует нам. Бог обращает внимание пророка на то, чтобы, это была иллюстративная такая проповедь. Где Бог, допустим, говорит пророку, и он говорит, что иди возьми себе жену блудницу, допустим, да? И, пророк это значит человек, святой человек. И Бог говорит ему, иди возьми себе блудницу. И люди, которые неверующие, они считают это Библией. Библия противоречит нам, какая-то ерунда там. Но они не понимают, что Бог говорит нам такими вещами, чтобы мы могли понять это. Но это не была притча, это был факт. Он говорит, иди возьми себе блудницу. И видите, представляете себе, пророк идет и берет себе блудницу с гостиницы какой-то, интурист или какой-то там. Короче, эта книга вся рассказывает о нашем отношении с Богом. Бог нас берет, когда мы такие грязные. Это, конечно, был прообраз Израиля и Бога. Но прообраз тебя тоже у Бога, и Бога. Если Бог будет смотреть на нас, мы блудница вообще-то в глаза Божьи, это человек, который служит чему-то другому, кроме Бога. Это значит, ты отдаешь себе, как женщина отдает себе разным мужчинам, да? Ты отдаешь себе иногда, какое-то время, ты отдал себе увлечение, может быть, музыкой, допустим. И когда музыка, модная музыка, ты танцевала с этой музыкой, как гуляла с этим мужем, а потом другая музыка, что-то приходит, может быть, мода, допустим. И ты тоже отдаешь себе моды. Что-то другое приходит, и ты отдаешь себе. Короче, этот пророк взял блудницу, женился на нее, и говорит, что назови ее, родился сын, говорит, что назови сына как. Дочери сына, детей, он начал называть детьми разными именами, которые являются прообраз того действия этой женщины, которая происходит. И они рождают самого первого ребенка, и после этого опять блудница, конечно, возвращается в блуд, убежает с другой мужчиной. А потом Бог говорит, что после 2 года иди возьми себе, прости ее, очисти ее и верни ее домой. А потом еще ребенок один родились, и она убежала с другим мужчиной. И Бог говорит, иди, возьми ее и прости ее. Ой. Вот это есть наше отношение с Богом. Как Бог прощает нас. После того, как вы пришли к Богу, сколько раз вы уже загрешили? Сколько раз вы уже успевали говорить не так, поступать не так, ругать кого-то? Но Бог все равно вас берет, возьмет вас обратно. Вот отношение, то, что было написано в Осее. То есть блудник и блудница. Поэтому, когда он говорит, что возьми себе девицу, да? Он имеет в виду человек, который не служит иному Богу. Человек, который не посвящает себе другому идолу, кроме Господа Бога. То есть блудник считается как человек, который имеет, кроме Бога, или имеет, кроме Бога, какой-то еще идол, что-то, который он возвещает или посвящает себе. Идолопоклонство. Человек, который либо что-то другое посчитает выше Бога. Если ты женишься, даже если этот человек ходит в церковь, вы слушаете сюда? Даже если он уже принял Иисуса Христа, но если он не полностью посвящен Богу, да? Если он еще имеет, кроме Бога, в своей жизни какой-то идеалов или идолов, это не есть девица в духе. Это есть блудница. Вы понимаете меня? Бог видит как блудник тот человек, который не полностью посвящен Господу. Человек, который, поэтому если вы молодой человек, вы еще не женаты или еще не замужем, никогда, я пастор. Вы говорите, пастор, он лицеприятен. Если ты очень скажи это.
Ni de la priloženie, ni kada človeku, который полностью не посвящен Господу. Если ты это делаешь, ты тратишь свое время. У тебя будет такой куча проблем потом молитвы не хватит. Что будешь делать? Если ты хочешь жениться, или хочешь выйти замуж, найди себе человека, который не тоже просто ходит в церковь, конечно, по воскресеньям. Если у человека нету служения, у человека нету, он ходит, может быть, иногда может себя позволить попускать или не попускать. Забудь о таком человеке. Это не твой муж. Это не твоя жена. Тебе надо жениться, ты как священник, ты должен жениться на девицу. Возьми себе жену, какую? Девицу. Человек, который не имеет другого Бога, кроме Бога одного. Человек, который не имеет другого идола, кроме него. Вы понимаете, что Бог имеет в виду, когда Он говорит девица, да? Так что вы священники, вы помазанники, помазанник женится только на девицу. Поэтому все вы хотите быть помазанниками в начале. А теперь кто еще хочет быть помазанник? Давайте встанем. Аллилуйя. Слава Богу. Помазание Духа Святого. Жаждущие, иди пей. Иди к источникам воды. Идите и пойте. Жаждущие, идите и пойте. Дай жаждущие, идите и пойте. Идите и пойте без серебра, без золота. Идите к источникам воды. Идите пить молоко и вино. Идите покупайте молоко. Идите покупайте вино. Без серебра. Без серебра. Проси у Господа. Скажи, я буду заплатить любую цену. Любую цену заплачу. Любую цену заплачу, Господь. Заплачу любую цену. Но, Господь, я должен быть помазанным. Я должен быть помазанным. Я должен быть помазанным с тобою. Я должен ходить в твоей силе. Я должен ходить в твоей благодати, Господь. Поговорите с Богом. Поговорите с Богом о вашем служении, о вашем призвании. Аллилуйя. Твое помазание, Господь. Аллилуйя. Твое помазание, Господь. О, Твое помазание, Господь. Твою силу, Господь. Твою благодать, Господь. Твое помазание, Твой огонь, Иисус. Твой огонь, Иисус. Аллилуйя. Помазание Твое, Господь! Помазание Твое, Господь! Твоя способность! Твоя способность! Твоя благодать, Иисус! О, Бабо! Келекете! Мекете-кете! Калабо, Селенто! Набабо, Риабо, Санто! Набабо, Кото! Месея! Келемотоко! Макатоко, Тондоромо! Твое помазание, Иисус! Твое помазание, Иисус! Твоя способность, Иисус! О! Келебабор! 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 Сила! Твоя благодать! Иисус! Пошли Твое помазание! Пошли Твое помазание! Пошли Твое помазание! О, Иисус, Иисус, Иисус! О, Иисус, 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 Иисус! О, Иисус, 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 Иисус! О, пошли Твое помазание! Пошли Твою силу! Пошли Твою силу! Пошли Твою силу! Аллилуйя! Твое помазание, Твой огонь! Пошли, Иисус! Пошли, Иисус! О, Иисус, Иисус, Иисус! Аллилуйя!
Baba babo bobo bobo lobo kotolo bobo. Bele bobo boriketele bobo riketele bokotolo bobo. Barakatala bokotolo bokotolo kotondo ya. Sus. Тебе одна помазание Духа Святого. Тебе одна его помазание. Аллилуйя. Тебе одна помазание Духа Святого. Ты нуждаешься в его помазании. Ты нуждаешься в его силе. Ты нуждаешься в его благодати. Ты нуждаешься. Какое бы у тебя не было призвание. Какое бы у тебя не было призвание. Какое бы у тебя не было призвание в твоей силе. Чтобы совершать твою работу. Господь, ты говоришь, что жаждущие, идите к водам. Господь, мы жаждуем. Мы жаждуем, Иисус. Наполни нас. Наполни нас, Господь. Наполни нас. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Аллилуйя, братья и сестры. У меня было слово от Бога. Сначала было видение. Вначале, когда мы прославляли Бога, явился Иисус. Он в белом сиянии пришел, в белых одеждах. И по бокам у него было 2 звезды. Я не понял, что это такое. И просто потом на меня начало сходить большое помазание. И он мне дал такое слово. Что это за 2 звезды? Я даю вам 2 звезды. Слово «Дух мой» навсегда. Я даю вам 2 звезды. Слово «Дух мой» навсегда. Наполняйтесь прямо сейчас. Изливаю я в сердца. Бог ваш свят, Бог ваш чист. И хочу увидеть я, как вы жаждете меня. Лишь к всем жаждущим сердцам я приду и всем им дам. В чудесах вас поведу, словом жизни накормлю. Вера вспыхнет, как огонь, лишь во мне всегда навек. Пусть услышит весь народ, пробуждение час идет. Я даю святой огонь, разливай его кругом. Я даю тебе, иди, и не бойся весть нести. Но под пастырем моим стой, иди, слушай его. Я к тебе, мой дом, скажу, через пастыря тебе. Слово я тебе скажу, слово я тебе скажу. Будь мне верен, дом святой, будь мне верен, ты святой. Но святой огонь пришел, в благодати всей моей. Так смирись со мной, любовь. Да, ты есть моя любовь. Да, в тебе, да, в тебя ее я влил. Ты, дитя моей любви, знай, мой дух всегда в тебе и ведет в миру тебя. Ты не бойся, лишь иди, слово вести всем неси.